Салют, братишки и сестренки, меня зовут Мистер Кей, и сейчас я вам покажу очень качественный мод на замену дорог Лос-Сантосе и округе Ред. Дорожное покрытие всерьез становится более реалистичным и обязательно понравится любителям таких вещей. Стоит отметить, что текстуры не повторяются во всех местах. На шоссе покрытие одно, в гетто другое, а за городом третье. Также можем здесь видеть качественную прорисовку пешеходных переходов, которые тоже местами могут отличаться. Сама модификация называется Black Road с первой версии. Вполне возможно, что ее автор в будущих версиях поменяет текстуру дорог во всех городах. Весит она 100 мегабайт, и желательно ее устанавливать на более-менее средних ПК, иначе могут наблюдаться падения FPS. Лично мне этот мод очень понравился и отправляется в мою копилку. Если тоже хочешь его забрать себе, то ссылку на его скачивание я оставлю в описании. Также подпишись на канал, если хочешь увидеть еще больше интересных видео. Удачи!